Друзья, ставьте в пишіть пишите комментарии, подписывайтесь на канал, переможемо разом. Читаю новини, пише Ольга Богомолець: у тисі знову тіла українських чоловіків сьогодні, вчора-позавчора. За останні місяці вже 28, а скільки ще не виловили. Чи доцільно кепкувати з їхньої смерті, називати загиблих ухилянтами, боягузами Ситуація невтішна у суспільстві панує страх перед війною, перед смертю, каліцтвом. Страх настільки ірраціональний, що змушує тікати з ризиком для життя. Страх штовхає на смертельний ризик. Страх, з яким можна і потрібно боротися на державному рівні. У природі існує три види реакції. На стрес бий біжи завмри ті, хто звик битися з загрозою з перших днів вирушили на війну добровольцями і на них великою частиною досі тримається фронт. Лишилися або ті, хто біжить іноді, як бачимо, із сумними наслідками, або ті, хто завмер, намагається жити звичним життям. Удає, що нічого не відбувається. Патерни реакції на стрес закладаються генетично, але ми можемо змінити відношення до стресу під час виховання, навчання, тренування. Чия це справа, окрім родини, якщо узагальнити, то держави, саме вона виховує свої Мадян мотивує їх, тренує потенційних захисників батьківщини, тобто повинна це робити, але в нашому випадку, судячи з усього, держава від цього процесу самоусунулася. Як краще пояснити людям, що служба в ЗСУ це не вирок, не квиток в один кінець, як створити ефективну альтернативу службі для тих, хто не підходить за станом здоров'я, або має цінні навички, які допоможуть нашій армії у тилу? Чи є у влади більш ефективні способи залучати людей до війська, окрім примусу, є це територіальна оборона, з якою всі роки від її заснов. Борються в різних форматах можновладці. Територіальна оборона це перший крок до усвідомлення необхідності захищати себе і свій дім. Це перші навички і перші тренування, це поряд з домом і поряд з родиною і після етапу адаптації. Лише тоді тих, хто готовий продовжувати захист, вже далі від дому потрібно навчати і залучати до наступних кроків. Але поки влада думає, що робити і мобілізацією, прикордонники щодня затримують до 10 утікачів, а скільки не затримують в той же час. Відомий юрист та адвокат. записал на своей странице звернення. Ну так все будут ухилянтами. Ну там пол страны у нас будет ухылянтов. только Но уже я, юридически. Да, я уже у себя в Телеграме тоже писал, что у нас мужчины теперь делятся на кого? На военнослужащих, забронированных, инвалидов, то есть непригодных военной службы. и ухилянтов. Все. Вот все мужчины в Украине у нас получаются такие. Ну так а зачем это? С первого дня войны мужчин унижают вот, запретом на выезд за границу. Причем, вы же видите, женщинам до сих пор не запрещают, даже военные обязаны. Даже вот в этих нормативных документах именно мужчин требуют обновить данные. Не женщин военные обязаны, а именно мужчин. Женщин боятся трогать. Я уже говорил неоднократно, что украинские женщины – это не украинские мужчины. И если им запретить выезд за границу, запретить возможность видеть своих близких, я думаю, причем закона же у нас нет. Они закон до сих пор так и не приняли, и не могут это урегулировать. К слову, вот там в мае месяце ожидаем решения по двум делам в Европейском суде по правам человека, которые должен установить, правомерное ли действие Украины в ограничении без закона права на выезд или неправомерное. Действительно большая дилемма. Посмотрим, что принят Европейский суд, хотя объективно скажу, вот как последнее время я очень разочаровался в этой институции, читая их решения, как-то очень, знаете, чувствуется политика, нежели права человека. Потому что вот в этих делах, ну, я очень надеюсь, что все-таки Европейский суд не пойдет по стези политики, а все-таки будет неизменно принимать сторону человека, который имеет право свободно перемещаться. То есть с первого дня нас мужчи, у нас в Украине мужчин унижают, считают, что они грузы, все убегут, ухулянты. Ну и дальше, и что вы хотите дальше от этих ухулянтов? Заставить их воевать? Силой заставить воевать – это неправильный подход. Нужно вносить в общество правильный месседж, что это действительно почетно. У нас, я уже говорил об этом неоднократно, с первого дня, а, словили алкоголика за рулем на фронт, словили коррупционера на фронт. Нет, служба в армии – это почетная служба, это не наказание. И вот такие, как Марьяна Б., Федор В., они вносили с первых дней, вот если посмотрите выступление, то, что служба в армии – это наказание. И что вы? Вот вы получили результат. Люди воспринимают службу в армии как наказание. За это надо руки отбивать. Ну, я образно говорю. Тем, кто вообще такое смел сравнивать. Те журналисты, которые вот это постоянно с, в этом моноэфире, эфире, я там даже один раз когда-то был, больше меня не приглашают, поругался по этому поводу. Надо запретить и дать им понять, что служба в армии — это почетная служба. Это надо еще заслужить. У нас сейчас пытаются вот этот закон приняли, это направление туда на лиц с судимостями убрали mm -hmm. отдельно не сбросили убрали статью раньше лица которые но ну, я еще не могу вам точно сказать просто вот мне написали вчера в канале я еще не дошел до этого пункта там 90 страниц я пока честно скажу вот только там где-то на 26 27 вот это изучаем а, что они приняли но сказали вот убрали пункт где раньше было запрещено мобилизировать лиц которые были привлечены по тяжким или особо тяжким статьям. Это, по-моему, статья 37. Я посмотрю, действительно ли это так. Вопрос. Так, а в что мы превращаем в службу вооруженных силах Украины? Этого не должно быть. И здесь должна быть здоровая пропаганда. И надо наших первых лиц слышать и видеть примеры, когда сами идут защищать страну. Они а видеть постоянные эти скандалы, оправдания, коррупционеры. Вернее, что наши антикоррупционеры, как мы слышим. Таже Стефанішина, та, та Грозєв, та же Супрун розказували, що вони делают все возможное, щоб Україні не давали вооруження, і тут вони у нас герої. Так може, как-то відео порядок з цими героями? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.